Я думаю, что сегодня у нас многое получилось. И то, что все указания тренера, ну, может быть, не все, но большинство мы выполнили, особенно в начале игры, поэтому у нас немножечко был отрыв. Да? Мы дали и поиграть им молодым, и, в общем, поиграли все. Я думаю, тренер сегодня будет доволен игрой. Но, тем не менее молодые уже в четвертой четверти вышли как бы весь удар на себя вы приняли. тем более вот после болезни, после травмы как вы спасибо ну еще не совсем на 100 ну, пытаюсь помочь команде, может быть не, не все хочу взять на себя, только где-то так подыграть, помочь именно своим опытом. Вот. Ну, я думаю, по поводу того, что молодые вышли четвертой четверти, тренер больше перестраховывался и где-то, ну, выжидал, чтобы э, немного спустили, в общем, мало ли как служится игра. Ну, я думаю, и, и молодые поиграли, и все понюхали, как говорится, площадку сегодня. Мы знали эти, так сказать, ошибки, эту жесткость игры, которую может предложить «Динамо», но мы не справились. Мы к этому готовились, но не справились. Очень жестко играют, забирают мяч с фалами. Мы не смогли его удержать. У нас очень много потерь. Э -э вот так. На ведении, на передаче. В основном на владении, на владение мяча. Комфортных соперников не бывает, когда уже идет полуфинал или финал. Вот. Ну, я считаю, что э Четверка, которая сейчас у нас играет, мы начинаем плей-оффы. Я считаю, что каждый, каждая команда – достойный соперник, очень опасный где-то в своей игре. Да? Тимску по-своему, Кировоград по-своему, Барс, соответственно, по-своему. Очень хорошо, когда есть такие команды, игроки на уровне, которые можно, скажем так, проверять себя на прочность в игре и в чемпионате. Комфортных соперников не бывает. И Тимсков играет жестко, и э, Кировоград играет жестко, когда речь идет о медалях, это уже плей-оффы. Я думаю, все команды готовы играть жестко.